И как вам ось цей Крик про допомогу. Это крик о помощи. Я надеюсь, что после меня будут поступать такие же объективные и рассудительные ребята, как я. Просто иначе я не могу. Я знаю, что меня за это накажут. Другого выбора уже нет. На все мои просьбы, жалобы в органы прокуратуры не дают никаких результатов. Я не знаю, куда уже обращаться. Я являюсь военнослужащим войсковой части 33702 города Ульяновска. Военнослужащих кидают на убой, просто на убой. Я понимаю, что за данное видео меня накажут. Да и пусть накажут. Пусть будет по-ихнему. Но тем не менее, я добьюсь. Может быть кто-то из ребят еще раз обратится. И им окажет помощь. Нас просто кидают туда, сюда. Мы никому не нужны. Нам ніхто не оказує медичну допомогу, реабілітацію не дають пройти. В відпусці мені відказано. Ой, та не вигадуйте, по телевізору ваші ж кажуть, що своїх не бресають, то розберіться вже там нарешті, хто кого кидає чи не кидає, бо ще й таке відео маю. Люди, вставайте, просыпайтесь, пусть не показывают по федеральным каналам, что здесь происходит. Я вам расскажу, та, которая живу на приграниче, Белгородская область, Красная Еруга. Слышите, помогите парням, носки, трусы, спальники, бронежилеты, каски, которые они потеряли во время боев, наши солдаты, которые держали, когда был, был прорыв нашей госграницы. Они сейчас лежат, трехсотые, там у нас в госпиталях военных. Они выйдут, им нечего одеть. Потому что у них уже стоит на балансе этот бронежилет. Купите мне за что. Пожалуйста, помогите. Массети нужны. Там все раскатали. Там все сгорело. Нету блиндажей, ничего нету. Нужны доски, гвозди, лопаты, топоры, пилы. Все нужно. Также в этот прилет был также наша застава с Хаммерса разбомблена. Там було все, там було і оборудование, і мавіки були и тепловизионные прицелы. Нет Ні этого нічого. Пожалуйста, помогите нашим ребятам. От бачите, у пропагандистів та простих росіян схоже якісь паралельні реальності. Я до речі, далі покажу вам ще чим зараз активно займаються пропагандисти. Бо росіяни продовжують знімати фейкові відео про Курську область з підставними людьми. Я к вам. Поляки были, пошли сразу, побили мобильники, потом сказала, начали рыться, рыться, сколько денежка им попалось. Ну естественно прикарманились денежки. Потом поляк шандарахнул эту либо по почкам, ну в общем синяк и на спине мощный, а мужа по коленям палкой. А потом пока они в подвале сидели, там еще в комнате ныхорели, но когда затихло, все они вы, вышли сказала, все верно было перевернуто. Ой, та сколько ж можно? От правда, что не день, так, зі слів росіян, поляки когось розстрілюють. Як думаєте, багато з жителів Болит повірять у ці байки, зрежисовані Кремлем? Слышали мы разговоры, что заходили на гончаровку военные. Украинцы говорят, да, тоже есть такие языки неадекватные. Ну, хотя бы, может, через одного. А вот заходили поляки и грузины. Это, говорит, зверье самое натуральное. Особенно поляки из стреляли. А грузины, я слышала, сколько... Те любители были резать. Очень много было зарезано людей. Были такие, говорят, случаи, что вы машину, даже называли знакомых, которые ехали, двух ну, бабушек стареньких везли. Ну, Мы уже жену сразу расстреляли. А у бабушек забрали деньги, документы, выстрелили в телефоны, выпустили в чистое поле, сказали, А там бабушки или ходячие. Далеко не бабушки идут. Они стреляют без разбора, как говорили на Гончаровке, они заходили, говорят, вот люди падали, в подвалы прятались. Они говорят, открывают подвал, не смотрят, есть человек или нет, они гранаты туда, тарабабах, и все. Малые лук не писали, мальчишки, маленькие, 10-12 лет, пытались выехать, о них расстреляли. Кто стреляли? 10-12 лет? Знаєте, цей маразм важко навіть коментувати. Тож я лише додам: усе це Росія і знімає, і показує, щоб безпідставно звинувачувати українських захисників та захід у воєнних злочинах. Для цього окупанти і поширюють ось такі фейки та інформаційні вкиди, які насправді не мають нічого спільного з реальністю, і ось таке і псо ворога пов'язане насамперед із неможливістю ефективно протидіяти наступальним діям сил оборони. Ба більше я не здивуюся, якщо російські спецслужби будуть вдаватися до вчинення злочинів, зокрема і щодо цивільного населення Курської області, щоб потім традиційно звинуватити у всьому Україну. Ми це теж вже бачили, тому поїхали далі. Бо пропагандистам вже ось який день поспіль не дають спокою розмови про ймовірне застосування україною далекобійної зброї. А когда у них подгорает, и когда они так сильно боятся, что аж коллина тормтят, то, известно, в хиды идут наступные заявы. То дадим ракеты, то не дадим. Британский премьер приезжает в Италию. Мелони говорит, нет, мы с этим не согласны. Они настаивают, насколько это может повлиять. И принято ли решение, но они просто его боятся озвучить сейчас. И полетят ли ракеты западные по территории России? Сейчас не полетят. Это просто, опять же... Заголовки для газет. А решение принимают совершенно другие люди. И принимается оно только в Соединенных Штатах Америки. Больше никто никого ни о чем спрашивать не будет. И не Теперь, Байден решение принимает. Ну, пускай будет Байден, понятно, что он сейчас, как говорящий манекен, ходит, которым руководят, но есть какой-то другой Байден, который сзади, да? И главное-то в этом вопросе, что на сегодняшний день. Они просто это боятся делать. Они боятся кого? Нашего президента. Почему? Потому что. Потому что наш президент четко сказал. Ребята, сразу получите по кумпулу. Причем уверенно. Попробуйте только дернитесь. Причем есть вещи, которые озвучиваются публично для публики. То, что вы показывали. Шуба информационный. А есть то, что подтверждается дальше кем? Спецслужбами всех стран, которые четко понимают о решимости Тіх про котрої горіть наш руководитель, та все це розраховано виключно на внутрішню аудиторію, якої намагається заспокоїти алкодепутат депутат та йому б спочатку оговтатися від похмілля.